Приехал, забрал. Поймал вас. Это очередь? Я так разумею, что да. Два стола. Обзор гаданский маг. Вторая попытка по этой улице зайти какое-то заведение неудачно. Я почему-то не подумал, что она может быть настолько Ладно. Идем в маг. На завтрак я оба не Почему я не могу? Кофе недоступен. Okay так это не, не латто, это не латте, это не чоколад. Здесь холодно, Здесь будет холодно. Где бы это? Сука. А, вот. возьми два яблочных, один я съем, один ты съешь. Давно не ел их и не обжигал себе рот. Хорошо, а как подняться? Тут ли где-то был? На улицу не пойдем? Да не, замерзли. Можем тут, можем там. Давай там, оно покрасивее, что-то кажет. Вот. Мы заказали эк бейгл, буррито размером с два пальца, один фишбраун, два пирожка, от которых можно обжечь абсолютно, что происходит, ванила айс кофе, по причине того, что теплого нет, и чай с медом, и банан, с теплой потому что от маффина не было. А сейчас мне из-за голодно. можешь пойти до заказать? Потерял два кусочка бекона. Как и мы. А вот тут он уже через коробку горячий. Что они делают такими горячими? Свежу, свежу спачили, типа. А мафия не такая горячая. Ну, не свежу спачили. ешь на оли, ты мафи. Тесто в Европе. Половина его рассыпалась мне тут на стол. Доброе утро всем, кто любит завтракать, в Макдональдсе. Тебе пизда сейчас будет. Ее разъебало. День добрый. Реально из за что его По цене одного маффина получил маффин печеньку. А ты где-то еще ел тут макдональдса? Нет. Yeah. Вот тут вот, такой прикол, что можно и зависит от заведения к заведению. Yeah. Этот Макдональдс, по-моему, самый чистый и самый опрятный из всех которые типа есть в центре города. По большей части, самые опрятные. Они типа где-то на окраине, куда бомжам просто лень доезжать. Хотя а этот может просто новый. И тут выгоняет бомжей. Но... Тут настолько много чего продумано, что здесь даже парковка для курьеров. То есть они должны искать себе место, он поможет запарковаться, забрать заказ и поехать себе. И причем там два места для курьеров. А два? Для мобильного. А если да. ты заказал онлайн, ты можешь приехать. Ну, в тебе типа немного курьеров должно быть. А приехал, забрал, поймал вас. Только говорил о том, чтобы продать эту камеру. Все, как надо. Добрался, это когда нужно выходить по технике безопасности. Но так сильно спешил. Мне похуй, я так чувствую. Аша. Я забрал мою игрушку. А я миллион роков чекаю на топ то, как я чай быстрый. Я не беру чай в а маке, потому что они такие ущербные. Мятный чай нормальный. Ну, мятный сложно использовать, мне кажется. Но я не любитель его, так что... М -м -м -м. Черный, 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 ворона пролетела. Это Россия, надо говорить, темно-перая. Тогда мне еще бургер. Я подумал, что я чизбургер хочу. Сука, это нормально? Тут все еще и завтрак. Блять, видите, нахуй. время. Время. Что за наяб? Просто был у нас фальстарт. Это опять бурито. А да, картошка. Вот. А. Че три? нас стрессить. Я думал, она забрала когда. Был мне когда же забирали. Тут я не знаю, тут я помню, что они завершают каждый раз. Я не знаю, Польщі так само вони не забирали той номерок. Да. Ніколи. У нас приходили, забирали. В деяких моментах часом хтось вже почав десь типу, Або коли я сама така йому даю. Ну а типу, типа, ну це тоді можна викинути. Щоб більше не заказували. А то опять на третій номер заказали пізде. На картинки виглядали вже. Ні, шкафінка. Это знаешь, как в играх. Начинаешь какую-то ветку э, заданий. И один прокачался, второй еще нет. Чувак, надо прокачивать, так ты сможешь больше зарабатывать. так не работают. Если мы возьмем дороже тачку, будет меньше зарабатывать. как не дали. Тут есть Я просто хотел Сука, не дали повозмущаться. Час 10 Сейчас час на 6 Превратиться в 10 минут.